унести, а ты куда-то в сарай утащила. Смотри, смотри, этот стал. Ты этого поснимай, дурачка. Сбоку вот отсюда, знаешь, как смешно. Ракурс какой, смотри, он как козликом выгнулся. Класс. А гусь что-то не реагирует. Гусятина. Ты что, тут же мясо, гусятина. Смотри, что тут, гусь. А это рычит, не подпускает никого, представляешь? Вот зараза. Ватсон сейчас неадекватный какой-то. Мышка. Ты смотри, а какая собственница. Да. О, встал. Ты отъедь чуть-чуть, зачем ты так крупно берешь? Не видно же ничего. Отъедь, вот поснимай его. Ты что с тобой, а? Вацулька. Боится пышку, наверное. Какую пышку? Он белку боится. Сосися тоже белку боялась вначале. Но они, конечно, ее шкуру не раздерут. Они только будут вот это. Но все равно, как бы, надо им. Ты смотри, а пышка прям сразу, да, как? Угу. Сразу сообразила, что к чему. Вы собственница. Точно, мамаша вся. Мамаша тоже убежала. О, мама. Ну, зачем на голову? На голову зачем? Просто рядом посади, да и все. Ей.